Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Рыбы. Второй прогноз. Что скрыто? Тайное. Что прояснится? Знаки судьбы. Чего вы пока не видите, а это случится. Второй прогноз на декаду, на 10 дней, с 1 по 10 января 2026 года. Давайте узнаем, что же там в самом начале года, что происходит за вашей спиной и что прояснится с 1 по 10. Но я бы сказала, не только в первую декаду, скорее это будет более длительная дистанция. Это связано с тем, что Уран у нас в ретро-движении, в обратном движении до 4 февраля. Поэтому набраться, может быть, в некоторых вопросах терпения, быстро что-то не завершится или быстро что-то, ну, может быть, часть вопросов какие-то уже встанут как с мертвой точки и получится развитие. Но мы еще будем продолжать в чем-то участвовать. И, скорее всего, особенно для вас, потому что у нас Уран в знаке зодиака Телец, и он последний заход, последний реверанс делает в знак Телец для того, чтобы помочь особенно. На всех, конечно, влияет, но знаки зодиака стихии Земли и воды чувствуют это как-то вот по-особенному, потому как он помогает прояснить сложные темы, расставить логические точки в каких-то волнующих историях, или выйти из какой-то путаницы, выйти из какого-то тупика, организовать свою жизнь по-новому. Вот это правда. Пусть это не будет так быстро происходить, но, может быть, шаг за шагом мы как раз и сумеем что-то осуществить. И у нас сейчас вообще коридор возможностей. Первая половина 2026 года, как минимум до конца июля, это именно есть какой-то коридор. Я вас хочу пригласить на свой сайт «Коридор возможностей» в 2026 году, такую статью прочитать. Подсказок будет больше. И оставлю ссылки в описании под видео. Переходите, читайте. Есть у меня статья «Кармический декабрь». Но это не касается декабря. Это своего рода такой кармический план на 2026 год. Ладно, давайте будем узнавать. Первые 3 карты мы достаем, 3 знака судьбы. Так чего же вы не видите? А вы переложите ваши события, ваши жизни. Что вас сейчас беспокоит? Что никак не может проясниться? Или какая-то тема крутится в голове, да? Вот какие подсказки вам дадут карты? И третий знак судьбы, о чем вы, может быть, не подозреваете или просто не замечаете. Тем не менее, это случится. И если мы спросили, тайное, что прояснится, так вот, к чему быть готовым? Давайте достанем такую карту. Что уйдет? А может быть, вы завершите опять же сами. А что придет взамен? Что нового идет в вашу жизнь, на ваш порог? И по основным сферам жизни, что ждет? Рыб и рыбок с 1 по 10 сфера, любовь, личная жизнь, взаимоотношения. Что ждет в сфере финансов с 1 по 10? И что ждет, это как сфера ваших достижений, работы, учебы, важные встречи, какие-то согласования, планы, безусловно. Давайте будем узнавать. Первый знак судьбы. Ух ты. Да вам вообще карты предлагают взять более такую далекую дистанцию, не просто видеть на пару шагов вперед, а куда-то значительно дальше. Ведь эта карта, я часто говорю, это как выбрать правильное направление лет на 10. Всего 2 карты в колоде Таро, которые символизируют выбор правильного направления. Так вот, Солнце обозначает дистанцию в 6-8 месяцев. Кто смотрит мои расклады давно, много раз это слышал. Карта звезда– это лет на 10, на 20. Вот вам нужно с чем-то определиться. Но по звезде сбываются наши мечты. У вас все-таки мы смотрим с 1 по 10, будет повод для радости, мои дорогие. Вот это да. Что-то у вас тут получится, что-то будет доброе. Более того, какой-то, знаете, оптимизм, когда нам вот именно хочется в это будущее смотреть, ну, с большей легкостью, когда мы понимаем, что и у нас какие-то ресурсы есть, и на самом деле есть какая-то тема, которую вы можете осуществить. Для кого-то из вас вопрос переезда, может быть, куда-то очень далеко. Может быть, это будет даже связано с тем, что это вы такое решение примете. Пусть это не завтра вы куда-то отправитесь, но вы будете это планировать. Кто-то будет учить языки, кто-то будет, это как побудительный мотив тоже отчасти может быть. Эти звезды– это пространство, эфир, интернет.
и для кого-то из вас занятость посредством интернета, работа дополнительная, работа из любой точки мира. Тут самая разная конфигурация, новые цифровые технологии. С одной стороны, это и спонтанно вас может, ну, такая как подсказка приходить. А почему бы мне не попробовать вот что-то вот конкретное, да? Вот это вы можете так подумать. И, может быть, случайно какая-то сфера занятости вот вас так заинтересует, когда есть возможность работать и на самого себя, и себе как будто обустроить на длительный период, ну, таки благополучную жизнь. Все таки по аркану звезда. Сбываются наши мечты. И Уран, как известно, он все дробит, поэтому у кого-то действительно могут быть вопросы работы, когда есть, может быть, одна какая-то основная ваша занятость, но вы начнете всерьез думать, а неплохо бы мне было добавить что-то еще, как бы обстоятельства могут к этому вас склонять. Чего вы не видите? Но все то, что я сказала по этой карте, еще дважды добавляет мир. Мир — это действительно пространство. Это в целом путешествовать по миру. По этой карте вы какой-то итог получаете, последний старший аркан. И, мои дорогие рыбы и рыбки, когда выпадают старшие арканы, это не есть вот обозначенный срок. Ну, к примеру, мы сказали с 1 по 10. Нет, здесь какая-то своя конфигурация. Это, знаете, как у судьбы свои планы, и как будто это уже расписано где-то в небесном расписании в отношении вас. Вот и правда, тут какие-то могут быть и перемещения, или всерьез задумки уехать куда-то далеко. И я этого не исключаю. И я также надеюсь, что в целом будет мир, как стремление к миру, да. В некоторых странах идет война, люди гибнут, дети страдают, старики, женщины. И мы все где-то ждем, что, ну, вот этот мир, может быть, хрупкий мир — это лучше, чем, какое-то противодействие, да, когда именно со страданиями оно сопряжено. Ну, может быть, даже для кого-то из вас, меня смотрят из разных стран люди, именно будет какая-то возможность к перемещению, мои дорогие. Раньше не было, потому что, может быть, что-то было заблокировано. Или были какие-то ограничения, а вот теперь как ограничения отступают шаг за шагом. Чего вы не видите еще? Да, вы просто можете действительно не видеть, что мир меняет конфигурацию. И будут меняться и законы, и будут меняться какие-то и постулаты, и приказы, может быть, и подзаконные акты, но для вас-то это все складывает совершенно другую какую-то палитру будущего, мои дорогие. Как будто прошлое уже, оно завершается. Десятка мечей мы закрываем в прошлое дверь. Поэтому и карты 2 приглашают тут не просто на пару шагов вперед, а себе как минимум создать такой план, может быть, тезис-план, который есть и в максимуме, да, на какую-то далекую дистанцию. И неважно, пусть вы сейчас не видите, каким образом вы можете это получить. И кто-то скажет: "Вот о чем ты говоришь? Да у меня сейчас забот вагон и маленькая тележка". А тем не менее, если мы, особенно на бумаге, бумага имеет волшебную силу. Прописали свою мечту, желание — это сбывается. Проверено на себе. Рекомендую. Вот очень ответственный период у вас может быть с 1 по 10. Здесь какую программу вы себе на будущее заложите, как будто Вселенная посредством возможностей, которые будут приходить на ваш порог, в вашу жизнь, она будет помогать вам это осуществить. Задайте правильное направление своей жизни. Что прояснится? Но тут, в принципе, может быть, ситуация по деньгам у вас отчасти прояснится. Хотя карта жадины. Где-то карта и вам говорит, что, может быть, что-то и прояснится, но на всякий случай будь-ка ты внимателен к деньгам. Речь не идет о каких-то серьезных тратах. Вы как будто сберегаете. Хотя карта стабильная. Может быть, нам говорят, что, ну да, денег не так много, как бы хотелось. Правда, ну такое, наверное, присутствует в нашей жизни всегда. Но твоя ситуация, она сейчас достаточно стабильная. Может быть, и есть какие-то задержки. И тогда прояснится вопрос, почему эти задержки были. Может быть, почему вы вынуждены экономить. Что прояснится. Тем не менее, прогресс какой-то есть, мои дорогие. По семерке Пентаклей нам говорят: продолжай как будто. Потому что ухаживать нужно за своим детищем. Буквально за денежным деревом. Маленькое, но это правда.
Но молодой человек, посмотрите, лелеет его, ухаживает буквально, и хочет, чтобы оно выросло в большое денежное дерево. Вот у вас какой-то проект, но он еще не достиг какого-то пика. Или, может быть, это вы только к этому приступаете, или вы с чем-то определяетесь окончательно, и сейчас вы где-то на первых порах. Тем не менее, стабилизировать какую-то обстановку вы можете, или что-то для себя прояснить по части финансов. Но, скорее всего, вы придете к выводу, что вам нужно что-то продолжать, потому что либо еще пока ресурсов маловато, либо знаний маловато, вот это тоже может быть. Или вы ждете, когда вот-вот что-то будет меняться. Может быть, как законы или открытие вот буквально каких-то прежних барьеров, или раньше было запрещено, а вы уже чувствуете, вы люди интуитивные, что вот-вот эта конфигурация, может быть, тоже изменится. Что уйдет? Путаница уйдет. Какой-то сложный выбор. Может быть, это вы сейчас смотрите видео, и у вас тоже вот такая метаморфоза в жизни происходит. Кажется, что нужно из двух выбрать что-то одно. Ну, в любом случае, мы спросили, что уйдет, поэтому какая-то задвоенность. Может быть, для кого-то из вас это даже связано с работой. Или наоборот, пусть это будет личная жизнь, да? Вы как будто не можете с чем-то определиться. То вот эта неопределенность, она у вас уходит. Что же придет взамен? Вы можете определиться по поводу какого-то конкретного человека, а тем не менее, карта первого победа. Может быть, правда, есть какая-то персона, потому что пятерка мечей это всегда персона, это конфликт. Это когда был этот конфликт, может быть, и прежде, кто знает, может быть, на время угасал, потом заново, ну, как бы начинался, но в конечном итоге нам показывают двух людей, которые не могут договориться. И причем каждый где-то настаивает на своем, а заканчивается ничем. Оба расходятся при своем мнении. Вот интересно, что это нам хотят сказать карты? И я хочу прояснить сначала двойку мечей, что уйдет. Кто-то, конечно, может сказать, справедливости нет. Вот запросто. А для кого-то из вас наоборот. Может быть, так справедливость и работает, ведь это карта кармы. Может быть, так карма и заставляет вас тоже сделать какие-то конкретные выводы по конкретным людям. И это как-то взаимосвязано с каким-то конфликтом. Может быть, вы долгое время как будто закрывали на что-то глаза. Вот что уйдет. Вы себе скажете, словно «хватит, баста, я сделал или сделала все, что мог». И это справедливо. Для кого-то из вас, может быть, и оформятся какие-то документы, решаться отчасти, или вы будете видеть, по крайней мере, но если, допустим, иногда справедливость буквально вопросы, которые в суде, и тогда вы будете понимать, что вы уже сделали в вашем объеме возможном все, что вы могли. И, может быть, вот этот вопрос каким-то образом, к примеру, перейдет на медиаторство, или вы будете склонны договариваться. Может быть, и человек будет склонен договариваться, но мы все разные. Кто-то, наоборот, может поставить точку и именно себе сказать: «Я сделал все, что мог». Это уже несправедливо, как словно себя насиловать и каждый раз над собой издеваться. У каждого здесь что-то свое. Вы сделаете, правда, какие-то выводы. Поэтому, наверное, однозначный, да? Поэтому и заканчивается вот эта двойка мечей. Вот эта путаница. Может быть, вы долгое время, но тоже занимали такую позицию, когда, а вы тихо, ну так бывает в нашей жизни, правда, а вы люди миролюбивые, поэтому вы могли идти на перемирие, может быть, много раз. Тут явно есть какая-то, ну, знаете, диспропорция, потому что, ну, не может это так дальше продолжаться. Так вот, что же придет? Что это за конфликт? Ну, вот как будто совершенно новые энергии приходят на место этой пировой победы. Не совсем понятно, а что придет. Вот смотрите, я больше вижу так. Есть какой-то человек, и вам нужно однозначно по нему определиться. Может быть, это не то, что вы ему будете говорить даже, нет.
Ну, потому что это бесполезно. Где-то пятерка мечей нам об этом говорит. Потому что будет только, ну, вот это первая победа. Все равно человек останется при своих мыслях. И вот я теперь бы сказала, вам нужно словно сделать о ком-то выводы и словно пойти вперед. Что я имею в виду? Не создать конфликт. Потому что вот нам говорят, что может быть. Ведь карта это как вариант, один из тысячи. Вот первая победа, да, какой-то конфликт. А дальше у нас идет аркан дурака. Мы можем сглупить именно и ввязнуть в какой-то конфликт. А это чистой воды какая-то манипуляция. Вот в будущем вы, то есть с 1 по 10, да, что придет взамен. Может быть, вы уже, вот почему я говорила, я где-то видела это, уже был какой-то конфликт. И вам казалось, ну все, я разобрался. И вот здесь такое я не исключаю, мои дорогие, по конкретной персоне, как будто заново, какая-то знакомая колея заново повторяется, какой-то дежавю. И вы именно уже, когда это заново повторяется, это, знаете, может быть для кого-то как последняя капля терпения, и вы себе действительно говорите, это уже несправедливо. Я сделал или сделала все, что мог. И теперь я в чем то ставлю точку, потому что вы будете видеть, что человек, вот, может быть, это те люди, которых мы не можем исключить, да, коллеги, соседи, может быть, и родственники какие-то. Ну, есть в нашем окружении такие люди, когда, ну, они сами от начала до конца на своей волне. Они абсолютно уверены, что вот именно они правы и должно быть так. Может быть, и вам придется какую-то такую тонкую конфигурацию принимать, чтобы и уйти от какого-то конфликта, и одновременно, не быть в какой-то зависимой ситуации. Вот может быть буквально и так. Для кого-то из вас, по семерке мечей, может быть, и хитрить придется, потому что с вами могут хитрить. А что это такое вообще? Король чаш — это ваша карта, с одной стороны. И я подтверждаю, что вам самим тоже по семерке мечей нужно быть где-то в таких же энергиях. Тут не все так просто. Но если мы говорили о конкретном человеке, то наши близкие проходят или родственники, вот наше ближайшее окружение. А что это такое приходит? Вы можете прийти к выводу, вот почему это, может быть, путаница должна быть закончена. Как будто я сделал все, что мог, а люди не меняются. И что будет дальше? Ну да, вы пойдете вперед. Очень символично. Иногда рыцарь Пентакли, ведь это один из самых медленных рыцарей. Своеобразный марафонский забег. Лет на 10-20. Я говорила по аркану. Звезда. Может быть, даже у кого-то, я допускаю, какая-то история такая сугубо личностная, да? Которое вы решили, что ну вот нет, я теперь куда-то иду, да, как меняю направление. Что-то изучаю, кстати, потому что рыцари мы и изучаем, и как-то по-другому действуем. Но здесь предельное внимание, потому что самый внимательный рыцарь, можно сказать и так, он бережет каждый пентакль. Именно потому что, смотрите, какое-то разочарование, пятерка чаш. И тем не менее, всегда говорю по этой карте, над разбитой чашкой не рыдают, а выбрасывают осколки и моют пол. Вот есть какое-то сожаление, и явно это из разряда, повторюсь, дежавю, когда нужно делать выводы и идти дальше. Что же ждет вас с 1 по 10? Любовь и личная жизнь, туз мечей. Какое-то однозначное решение. Выход вообще-то из лабиринта какого-то. Я Ну, не совсем тут про любовь, потому что мечи. Тут холодная голова, какие-то рациональные мысли. С чем это связано? С любовью именно. Может быть, даже это, знаете, история, вот о которой я даже неплохо представляю, что это может быть. Я просто вижу, много карт достала, и практически карты одинаковые, да, нам продолжают, но где-то то, что, скорее всего, у вас буквально наболело. И вот они крутятся или какую-то историю крутят вокруг одного и того же. И, может быть, с учетом вот этих двух карт, как будто есть любовь, но не все так просто. Тут нужно что-то решать. Вот этот лабиринт должен быть закончен. И когда выпадает туз мечей, это какое-то однозначное решение, правда. Кто-то из вас
может принять. И тут у каждого как-то по-своему. Что это будет? Вот посмотрите, вы как будто были долгое время, да, ведь это карта искаженного восприятия. Может быть, были какие-то надежды. Может быть, это были, ну, периоды ожидания. Человек поймет или человек вернется. Тут у каждого что-то свое. Но вот мы наконец-таки, да, снимаем как повязку с глаз. Ведь посмотрите на карте. То, что видит девушка в зеркале, совсем не то обрисовано, что, где она находится. То есть именно искаженное восприятие. Вот искаженное восприятие у вас заканчивается, мои дорогие рыбы и рыбки. И что вы будете делать, мне очень хочется. Ну вот дорога к любви. Какая-то непростая. Вы останетесь, вы примете явно с 1 по 10 какое-то важное решение. Может быть, непростое. Но вам-то от этого будет хорошо и счастливо. Сфера финансов что ждет? Деньги бережем. По аркану башня тут как меняются какие-то системы. Меняются, может быть, и система взаиморасчетов. Меняются какие-то правила, регулировки. Мы где-то этого ожидаем. В 2026 году очень много чего изменится, поэтому и, надо сказать, новые технологии именно где-то это изменят. И это будет не абстрактно когда-нибудь, а очень быстро входить в нашу жизнь. Нам придется и себя самих перестроить, ведь башня– это структура прежде всего. Да, есть такое значение. Первой картой Таро это была башня, как старая тюрьма, которая уже дала трещину, но рушится от попадания молнии. Может быть, это для кого-то из вас зависимая история по финансам. Она должна быть тоже разрешена. Может быть, кто-то и будет для себя как дополнительный доход, или новые варианты дохода, или новые варианты работы как-то вы на себя будете примерять, потому что вас что-то явно в финансах не устраивает. Да, ухаживать как будто, да, вот как это дерево я говорила, еще нужно. Может быть, и были какие-то новости, или вы что-то услышите, когда ну, вас заставляет какие-то внешние события перестраивать самого себя. Перестраивать, может быть, и в целом отношение к деньгам. А что еще? Десятка. Я, конечно, надеюсь больше. Посмотрите, карты семьи, любви, помощи. Может быть, это есть какая-то ситуация, ну, банально, задержки зарплаты, например, да? Или задержки каких-то выплат. Тогда вам близкие как будто приходят на помощь, кто-то из близких. Вы не один и не одна. Тут явно есть какая-то поддержка. Но я точно так же могу и по-другому трактовать эти две карты. Если мы сказали тюрьма, какие-то ограничения, барьеры падают. Да, может быть, тут и что-то перестраивается, меняются законы, системы, правила. Но для вас это тогда освобождение, как будто кандалы какие-то падают. И это более уверенная, ну, жизнь, это более уверенная возможность даже хотя бы так, потому что явно тут будет что-то продолжаться или изучаться, может быть и так, перестраиваться. Но это мы уже смотрим совершенно с другими глазами в будущее, но и с другим оптимизмом. Ведь эта карта изобилия, процветания, счастья, любовь, благополучие. Вот на смену какой-то темноте идет. Тут обратите внимание, да? Это ж надо такое выпало. Да и тут-то не лучше. Вот нам именно говорят, что у вас какое-то такое сложное завершение какого-то дежавю. Уже с больной какой-то ситуации. Башня, трансформация. И вот к чему эта трансформация идет. Ваше достижение. Вам фортуна помогает. Поэтому будьте внимательны. Вы ведь интуитивные люди, верно? Никто не спорит со мной, я уверена. И вот вам сейчас нельзя упустить какой-то момент. Ведь это всегда, когда колесо фортуны, вроде бы эта фортуна, она именно нам сейчас, ну, оказывает какое-то содействие. Баланс держать придется, не без этого. Посмотрите, на вращающемся колесе девушка на цыпочках, как будто танец какой-то волшебный, танцует. Но под этим колесом еще три, и каждый в свою сторону вращается. Вот этот баланс. Может быть, и дипломатом быть. Может быть, себя сдержать придется. Но тут ведь не важно, что мы кому-то что-то доказываем. Тут важен какой-то вывод, который вы сделаете. И не упустите вот эту фортуну или
победу, мои дорогие. Ведь фортуна – это еще и победа в некоторых колодах. Поэтому это на ваши достижения, это на заработки. Тут кто-то может рассматривать новый вариант какой-то работы, и главное, у вас получится. Вас в этом ждет успех. И поэтому, если поначалу что-то идет со скрипом или с маленьким доходом, не бросайте это, мои дорогие. Вполне вероятно, эта тема вам будет приносить не просто какой-то доход, а с учетом аркана мир, вы станете известным и популярным. Вот и так у кого-то тоже может быть. Перекладывайте на себя, а я вас благодарю за то, что вы смотрите мои видео, за ваши душевные комментарии, за вашу поддержку. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал. Я вас люблю. И вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.